нежные объятия. И на весне все время жду только елки в треугольных платьях, только елки в треугольных платьях, где навстречу все бегут, бегут, бегут. И все вместе и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, три белых коня, декабрь, январь и февраль. А все говорят, вы маленькие дети, нам хочется гулять, а нам а я говорю, что хватит, устал я от этой обузы. Ведь же все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Если жили все в одиночку, то уже давно на кусочки разорилась бы, наверное, земля. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой, землю пойдем, потом махнем на вас. У оранжевой речки, там уже грустят человечки, потому что слишком долго нету нас. Может, у оранжевой речки, там уже грустят человечки, потому что слишком долго нету нас. А это он для друзей берет, это для тебя. Когда я был щенком и верил в грезы детства, усатым трубачом себя воображал. Едва заслышав звук военного оркестра с ватагами дружков, за ними вслед бежал. Вот и хорошо, отседва, руки, ноги, голова, душу выдувая ртом, подавая пыль со лбом. Ну-ка не жалея ног, чередуя выдох, вдох, чтоб по жизни прогреметь, как первый гром. Я взял большую палку, вот она. И я пошел туда. Бесстрашный Паша. Что вы думаете? Шел он долго. Видел я именно то, что ожидал увидеть. 20 Это километров. был черный медведь, который в ужасе от меня улепетывал. В общем, история такая. Так как я не могу быть всегда вместе с вами, со всеми, потому что черные медведи меня точно боятся, и с палкой все время ходить я не могу. Если вы будете ходить группой более одного человека, то у вас все будет хорошо. Медведь вам составит компанию. Если вы будете ходить лучше группой никуда не или ходить. одного человека, может случиться самая неприятная история. Вы столкнетесь к нему нос с носом, И подружитесь. испугается медведь и испугается Вон, слышите, Я. там тот, кто столкнется. Причем медведю подгузник менять не надо, а вам придется. Был у нас персонал очень строгий, не то что мы добрые. У нас были все очень строгие, но самый строгий был у нас. Звали его дядя Сережа, он был сторож. Но он так всех детей ругал. За то, что, ну, всегда по делу, за то, что они после 11 из палаты выбегут, а он следил очень жестко. Особенно он ругал за то, что вот из палаты после 11 выходили, по лагерю шастали иногда. В старшем отряде девчонки с мальчиками начинали там друг друга мазать пастой, ему это очень не нравилось. И среди ночи однажды услышали дикий крик. А что случилось? Когда они услышали, что кто-то в туалете, этот Федя решил пойти посмотреть, пришел и только включать свет, как кто-то его холодной рукой схватил за руку. Это не к тому, что этот сторож ночной, он переехал в наш лагерь. Нет, конечно. Поймите меня правильно. Но дыма без огня тоже не было. Говорят, что за эти годы финикийцы пропал свет, что аналог родной природы этой твари в помине нет. Говорят, что в дальней страны подалась она навсегда, и только я заявляю прямо, что это полная ерунда. И только я заявляю прямо, это полная ерунда.